Так, в общем, камин разбираем. Трубу вот. В общем, цемент был, я так понимаю, 1 к 2. Тут раствор. Труба прямо вот к дереву. Здесь тоже прямо к дереву. Ну, я не хочу ругать того, кто делал этот камин, потому что наверняка был не печник. Потому что все, что можно было нарушить, было нарушено. Ну, я не знаю, печник, даже человек, который сделал несколько печей, там 3-5, уже, наверное, будет знать, что так делать нельзя. И потом вот поворот. Раз, затык. Два, затык. И потом только туда. Вот, скорее всего, поэтому он и не работал. Ну, не только поэтому, там сам топливник сделан. Ужас как. В общем, вот сейчас такая у нас будет серия по разборке камина. Дождик не дает работать. Залезем, поработаем чуть-чуть, начинает лить. Уходим. Но разобрали еле-еле. Вот сейчас уже пошел все. Тут цемент остался вот буквально, наверное, вот этот ряд и еще, может, вот тот следующий. Сейчас потом включусь уже, когда там будем разбирать его внутри. В общем, решил еще раз все-таки включиться с крыши. Смотрите, как защитил человек балку от огня этой самой лещаткой на ребро. Вообще круто. Хорошо, что у этого камина не было тяги. Если бы была бы тяга, то дома бы не было. 100%. Ай-яй-яй. Да. Так, здесь, короче, не один еще поворот, а вот это вот там вот зуб. И потом с зуба идет поворот сюда, вот туда вот. Поднимается сюда, потом вот сюда, вот так. И потом вот туда, и вот так. Вот этот человек изгалялся здесь. Самое интересное, что у него был таракот. Вот. Это вот столько таракота он замазал вместо кирпича, короче. Дырка оставалась там между кирпичами, он прям бабам туда. Вот еще. Это не одиночный случай, это прям вообще. То есть прямо вот пол кирпича было глины. Он просто уже туда обрушился. Это жопа. Такого я, конечно, строительства еще не видел. Не, ничего не хочу сказать. Печник тут или не печник работал. Ну явно не печник, абсолютно. Тут вот уже это потом цементом тут подмазывали, видимо, отваливалось. А так все видно, что он терракот. Он даже когда рассыпается прям вот. Вон сколько. Это все глина. Ну там камни есть, конечно, кирпичи. Но кирпичи всякие. Вот эти кирпичи полуторные с дырками. Ну, то есть этот самый перфорированный, скажем так. Потом красный вот такой. ШБ-5. Потом этот, забыл как называется, ШБ, который клиновой. Тут, ну, в общем, всякие разные кирпичи. Человек сэкономил на кирпичах. Но терракота у него было просто невыносимо много. Да. Ну все, теперь самое интересное будет уже, наверное, ниже. А, да. Обратили внимание, да, как у него перекрытие сделано. И так было везде. Какие-то проволочки, какие-то сеточки. Ты это выкини, это не надо все это. Ой, мы тут чуть не умерли. А еще даже половину не разобрали. Пылище столько, ужас. В общем, не успели мы вчера разобрать. 6 часов закончили. Все в пылище, в грязище. Вот на таком уровне мы остановились. Вот этот ряд, я так понимаю, теперь у него там все до конца идут.
Еще один ряд был тоже там же, в угол прямо он вставлял кирпичи. Выше были как бы... Сейчас поднимусь повыше. У него было вот так вот перегороженный этот угол, как бы должен был быть пустым, но туда он бросал все подряд. И глины куски, и вот такие обломки кирпича. Это не то, что при разборке кирпич развалился, нет, это вот были обломки. Потом обломки были в самой кладке. То есть, ну, в общем, человек лепил, как бы, прям творчески так подошел к этому. Ну, видно, какая тут у нас свои глины. Это вот все вот снимаешь, и вот это отваливается все это. В общем, здесь вот конкретно прям залеплял человек. Ну, в принципе, скажу так, он этот угол так конкретно утеплил. Потому что кладка-то дома тоже, как видно, кирпич, что ли, хорошо ли она. Да, в кирпич она сделана, кладка дома, силиката. Но сейчас люди утепляют снутри, снаружи. Вот. И я скажу, что, в общем-то, не старые постройки это все. Ну, как бы, ну, я не знаю, может, 10 лет назад, что ли. Ну, терракот, как бы, явно терракот. Вот, и плюс, вот, ботинок себе подиспортил. Вот этой вот клейкой фигней, которая вокруг трубы. То есть там ни выдры, ничего нету. Просто примыкание и приклеена такая штука, которая, соответственно, все это отвалилось потом. Явно там подтекало. Вот не знаю, там будет видно или нет. Вот. Видно там такая штука. Лохмотья. Вот. Как-то будем пытаться туда опять попасть, в то же отверстие. Вот. Ну, у нас тут теперь немножечко попроще. Все-таки мы будем сэндвич трубой. Наверное, скорее всего, вот это придется снять. Часть. Наверное, прям до балки. Вот так вот до балки, наверное, все вырежем. Да и это, наверное, будем убирать полностью, потому что печь-то где-то... Ну, пока не могу точно сказать, как она у нас будет стоять. Уже примеримся. Потому что я не знаю, прямой тут угол, тупой, острый. То есть тут будем уже смотреть по месту. Ну, в общем, пока так. Я думаю, больше ничего такого особого тут интересного нет. Я уже говорил, что у него вот эти вот дверки. Это канал, который приходит сюда в топку. Тут, то есть поддув как бы воздух туда. Но работал ли он или не работал, я не могу сказать. Полноценно бы они работали только в том случае, если вот эту дыру, потому что я не могу это назвать порталом, а это просто дыра такая, эту дыру можно было бы закрыть. Если ее закрыть плотно, тогда воздух бы отсюда пошел, и там два канала бы попадали прямо на под камина. Вот тут это вот тоже аж 3 ряда под вот здесь получается. Да. Сейчас уже не вижу. Да, 3. Ну вот такой вот камин. Ну пока все. Ломаем дальше. Жалко, конечно, хотели, чтобы все-таки сломать-то вчера. Все, помыться уже и постираться, но не получается. Будем сегодня ломать. Доламывать. Вот есть же перемычки на шпильках, а это арка на проволоке. Я думал, когда сниму, все упадет. Нет, не упало. Вот это только вот, потому что здесь подломился пятка. Видите, на проволоке. Поэтому надо делать вот так, именно так. Берем кирпич с дырками, туда раз проволоку, и все стоит замечательно. Круто.
техническое решение у человека было интересное вообще. Вот тут подмастерье мой задался вопросом, какая же толщина шва. Смотрите внимательно. Я никого не обманываю. Так, сейчас мы сделаем одно хитрое движение, чтобы цифры были лучше видны. Так отсвечивать, так отсвечивать. О! Вот так хорошо видно. Я ничего не говорю. Вот просто здесь кирпич стоял один, а под ним другой. Вот. Такие швы. И вот еще понять никак не можем. Разбираем. И везде в швах, ну, часто бракушки. Как они там оказались. То есть внутри шва. Прям удивительно. Что это такое? Ну вот. Дошли до пода. Вот такие вот были канавы здесь. Чего хотел бы ими добиться человек, я не знаю. Если честно. Вот. Забыл показать еще момент такой. Там была это самое. Зуб. Зуб сам был как сделан. Хвала терракоту. Он его просто терракотом налепил, выгладил, и получился у него зуб. То есть выпускал чуть-чуть кирпич и подмазывал. Выпускал кирпич и подмазывал. И вот таким вот способом у него получился зуб. Ну вот осталось тут 4 ряда этих. Это 5-й ряд. Ну и ту потом уже там в конце уберем. Туда лишний раз не ходить, не прыгать, не скакать. Отсюда будем теперь убирать. Так, туда все. Резюме. Наверное, уже на этом закончим этот видеоролик. Чтобы я когда-нибудь еще взялся за разборку какой-то печи. Ничего интересного, ничего путного я тут не увидел. И ничего интересного я своему подмастерью не показал. Единственное, я ему сказал так, что все, что ты тут видишь, так делать нельзя. Нарушено все, что только можно было нарушить. Абсолютно. Абсолютно все. Вот. Даже теперь не знаю, что тут дальше, как и делать. Ну, сейчас сломаем, все вычистим. Наверное, после обеда уже закончим. Даже еще до вечера много времени останется, отбросимся. И будем, наверное, отдыхать. А завтра уже будем таскать сюда кирпич. Как раз у моего подмастерья завтра день рождения. Вот ему подарок. 800 кирпичей сюда затащить с раствором. Ну, вот так.